Всем привет! Девочки, пришло Таро «Солнечный ветер». Очень красивая колода. Сейчас при вас буду распаковывать новое. Сегодня на ней будем вести эфир. Переходим на новую колоду. Такая рубашка. Я ее когда увидела, это мой стиль. Двойка кубков. Двойка мечей. Видите, девушка какая красивая. Более в венецианских таких стиле. Очень красивая, очень яркая. Тройка мечей. Тройка пентаклей. Видите, они строят, что-то делают. Четверка жезлов. Празднички, посиделки. Четверка кубков. Они не глянцевые, они матовые, но очень интересные. На ощупь очень такие, знаете, шершавенькие, вот так я скажу. Пятерка жезлов. Пятерка кубков. Пятерка мечей. Пятерка пентаклей. Шестерка жезлов, победитель. Шестерка прошлое, детки. Шестерка мечей. Шестерка пентаклей. Семерка кубков, видите? Какая интересная. Семерка мечей. Убегающий товарищ сделал какую-то гадость и побежал. Восьмерка жезлов. Восьмерка кубков, уход. Невидение ситуации. Девятка жезлов. Девятка кубков. Девятка мечей. Девятка пентаклей. Десятка. Десятка кубков. Десятка мечей. Десятка пентаклей. Королева жезлов. Королева кубков. Королева мечей. Королева пентаклей. Король жезлов. Король кубков. Посмотрите, какой богатый мужчинка. Король мечей, холодный, как всегда, на своем троне. И король пентаклей, зажиточный богачок. Паж жезлов, паж кубков, паж мечей, паж пентаклей, рыцарь жезлов, рыцари. Посмотрите, какие прекрасные рыцари на белом коне. И только у рыцаря пентаклей черный конь. Ну и туз жезлов, туз кубков, туз мечей, туз пентаклей и шут. Очень красивый аркан и маг. Красивый, жрица. Посмотрите, что она держит. Знания, книгу. Очень красивая карта. Императрица. Император. Иерофант. Влюбленные. Колесница. Отшельник. Колесо фортуны. Офигенно красивое. Повешенный. Смерть. Красивая смерть. В общем, девочки, карты прекрасные. Я надеюсь, прекрасного нам справедливость. Офигенно красивая женщина. Я надеюсь, у нас все с вами сбудется на этих картах. Я хочу, чтобы они вам предрекли все самое наилучшее.